Добрый день, меня зовут Назар. В этом году э, начали намного раньше, чем в прошлые года, э, с 4 -го числа пошла торговля. Э, как бы особого ажиотажа еще нету. Э, некоторые еще говорят, что рано елку ставить. некоторые вот, до Николая детям ставили елки. Э, как бы пока что вот так вот. Мне кажется, основная масса пойдет уже с 13 числа. От 300 гривен стартует елка. Э, Чтобы выбрать хорошую, в принципе, ну, адекватную, красивую елку, готовьте примерно 600-700 гривен. И за 500 можно посмотреть как бы цены плюс-минус прошлогодние, может быть даже позапрошлогодние остались. Извитка а... везуть? Э, лично у меня Полтавская область.